Происходит отдельная группа людей, которые возглавляют э, богдана Богданов. Э, саботаж и срыв избирательного процесса. Все факты вам, которые были заявлены сейчас, имеют э, под собой основания. Эти люди даже не находились в тот момент, когда вот, новый член комиссии приносил э, присягу. Они саботируют, у них задача и цель сорвать избирательный процесс любыми способами и путями. Угол, вот они говорят о том, что должно было 10 человек. Но в законе прописано четко, что акт передачи, никакой не должен быть написан протокол в должен быть составлен акт передачи тремя людьми. Все, этого достаточно. Откройте интернет, зайдите в этот новый избирательный кодекс и посмотрите. Когда им предоставили этот акт, они потом начали придираться, что там э, какая-то подпись... В

Все было расписано как надо внести сагры в по порядку за номером там все это было расписано понимаете они утверждены как они комментируют что они не признают всех она подкуплена и коррумпирована поэтому они будут событиями. да да есть, да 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 под 17. есть это можете зайти даже не голословно вот, ну, действительно надо объективно э, описывать ситуацию просто идет саботаж и срыв понимаете, хотят перенести то света не было, то э, еще какие-то проблемы всячески подговаривали, под машины. Ну, то есть задача нас как-то до пятницы продержаться и настолько сильного кандидата не допустить, и вообще сорвать выборы. Кому это надо? Это люди умные, просто сами догадаются и победят.